Итак, ребят, в этом видео будем определять, какой ролик пищит. Ролик, либо подшипник навесного оборудования, генератор, там, насос бура и так далее. Вот. Либо же это может быть ремень. Ну, скорее всего, вряд ли. Так как писк вот этот появился. Сейчас я погазую, услышите более наглядно, короче. Писк этот появился после дождливой погоды, короче. Там у меня была защита снизу не очень, брызговики, короче, я потом доделал, но было поздно, короче. Скорее всего, вряд ли это ремень, это какой-то из подшипников. Вот так вот, это очень сильно дело пищит. Сейчас будем выяснять, глушим двигатель. Ну, тем не менее, все же нам надо исключить ремень в самом длинном месте, да, где там протяжка этого ремня. Пробуем его согнуть пальцами на 90 градусов. Усилие должно быть такое среднее, ну, то есть довольно-таки туго. Вот, значит, все нормально. В данном случае по ремню вопросов нет. Итак, по ремню вопросов нет, и по натяжному механизму тоже вопросов нет. Все там нормально натянуто. Теперь напомню, сейчас нам надо будет скинуть ремень, но бывают такие варианты, когда приводных ремня два. Короче, один, допустим, идет на генератор, а другой идет на все остальное. Там на кур, на кондиционера, компрессор, короче, и так далее. В моем случае ремень один на все это добро. Тут и кондей, и гур, и гена, короче, все вот здесь, короче. Ремень один, скидываем ремень. Ну, преимущественно он у всех одинаково скидывается. Там натяжной механизм, ключиком его отгинаем, короче, и скидываем, собственно говоря, ремень. Итак, ремень скинул. Шум полностью ушел. Вот. То есть это точно дело подшипника, где стоял приводной ремень. Ну вот, собственно говоря, ремень снятый. Начинаем крутить все, что тут находится. В данном случае первое — это шкив гура. Он крутится с некоторым усилием. То есть ни люфтов, ни шума нету. Далее там два ролика. Один как паразитный, или как там его назвать, другой натяжной. Тоже без проблем. И они, в принципе, сейчас сухие. Я их недавно менял в прошлом году. Но это полгода назад, короче. То есть они тоже вряд ли. Вот. И еще момент. Была такая мысля попробовать, какой ролик либо подшипник будет более-менее горячим, так как я проехал километров 70, наверное, с этим писком, короче, и так далее. Думал, нагревом какой-то подшипник ролик себя выдаст. Ну, нифига, короче. Они все примерно одинаково теплые. Так, ролики тоже в порядке. Что тут у нас? Это шкив коленвала, он, соответственно, не крутится. Так, вот он, тот ролик, который я сверху крутил, он отличный. А вот это у нас в самом нижнем положении. Ну, тут непонятно, мокро, не мокро, то ли это масло. Сверху там гур протекает, короче. Вот. Ну, сюда больше вероятности того, чтобы могла попасть вода. Но тут защита есть, а вот здесь я сделал попозже чуть-чуть. После того, как он запищал. Вот, а он шумит, скрипит и люфтит. Чуть-чуть люфт есть. Значит, подшипник вот этого шкива компрессора кондиционера под замену. Ну, еще, наверное, стоит добавить, что бывают такие ситуации, когда это пищит ремень, вот этот вот приводной. Он со временем растягивается, и уже вот эта система сама натягивающая, да,
она не способна натянуть в достаточной степени ремень, и он, проскальзывая, начинает пищать. Но это преимущественно на холодном двигателе происходит, а потом это все дело на теплую проходит, короче. Ну, в моем случае с самонатягивающейся системой все нормально. Итак, ребят, ну а пока магазины закрыты, я сейчас попробую снять вот эту внутреннюю часть, которая закрывает пыльник подшипника. Если получится снять пыльник, сниму, набью туда смазки. Если не получится, просто проткну, налью туда масло, иголкой там налью масло. Так как праздники, короче, бог его знает, когда магазины откроются, а работать надо. Ну и заодно соберу и посмотрим, что визг ушел. Итак, ребят, там проковырял дырку. Вон там. Вот сейчас тут проволочка торчит. В это отверстие запихаю смазку, либо масло попробую залить. Вот так вот. Мне сейчас главное определить, что это 1000% этот подшипник. Вот тут снял. Была вот эта хрень. Как она, электромагнитная муфта или какая-то муфта, короче. Вот. Ее снял. Тут жутко неудобно. Ну, сейчас туда подлезу, телефоном покажу вам, что там. Испортил пыльник. Ну, там уже хана этому подшипнику. Ну вот, вот этот шприц 2-кубовый масла я туда залью. И эту дырку залеплю, короче, либо пластилином автомобильным, либо смазкой густой, консистентной. Это все временно для эксперимента. Вот так вот это дело выглядит. Сейчас буду туда вгонять масло. Ну вот так вот замазал. Смазка ШРБ, она довольно-таки липучая для шаровых. Ну, скорее всего, это все до одного места. Попробуем. Ну вот собрал, стало потише. Шума нет, но не факт. Сейчас собираю полностью, запускаю двигатель и смотрим. Ну вот, собственно, и все, диагностика окончена. Ремень поставил. Писка нету никакого. Писка, треска, скрипа нету. Значит, ждем, когда откроется магазин. Хотя бы на день, на два, может быть, этой процедуры хватит. Короче, ну и обращаю внимание, чтобы вот тут вот была защита, да? Тут она наколхоженная, короче. Вот тут вот дырочка небольшая осталась, короче. Вот там по мелочи треугольничек маленький. Ну туда палец даже не влазит. Но, тем не менее, обращаем внимание, чтобы тут снизу было все закрыто. И здесь. Тогда подшипники будут ходить гораздо дольше. Ну, на этом все. Пока.